Приятно видеть родной город в огнях. Жизнь возвращается, хоть и звучит сирена, но будем жить. Да, пока еще непривычно видеть родной Харьков не в сумерках, а освещенный. Жизнь возрождается. Освещенные улочки, как до войны, и как будет и после войны. Украина была, есть и будет. Путин обломал осколки своих гнилых клыков об Украину. Нам не нужен путинский фашизм. Нам главное победить и отгородиться от фашистской России навсегда. Пусть жрут свой фашизм ложками, черпаками там у себя. А мы живем свободно и будем жить и дальше. Вечерний Харьков. Я иду по нашему городу. Еще нам светом. Набережная вновь в огнях.